Дамы и господа, приветствую вас опять на виртуальной выставке ведущих вузов России. И следующим университетом у нас будет финансовый университет при правительстве, при президенте Российской Федерации. Ну, с нами на связи Екатерина. Екатерина, передаю вам слово. Спасибо большое. Dear students, participants and applicants, I would like to welcome you in our exhibition. My name is Екатерина Попова, and I'd like to tell you a few words about Financial University and Pre-University Training Faculty. First of all, I would like to start with a short video of our Vice Rector for International Cooperation, Александр Сергеевич Линников. Dear applicants, parents, friends, and colleagues, welcome to the Financial University under the government of Russia. We thank you for your interest in the pre-university training faculty of our university. Today, the Financial University hosts a colorful and diverse community of 1,600 international students from 70 different countries. We deeply care about our international students and do our best to make them feel welcome with us at the Financial University. It is our deep belief that a warm and friendly atmosphere is fundamental for personal growth. So here at the Financial University, we do our best to create favorable conditions that would allow our students to discover and develop their vast potential and succeed both academically and socially. We have developed our own unique comprehensive adaptation system for international students that allows them to adjust to the Russian cultural and academic environment during the most difficult initial stage of their residence and studies in Russia, and later support them throughout the academic process. Of course, our efforts are supported by quality university infrastructure. For example, the dorms of the Financial University are among the newest in Moscow and are equipped with everything for a comfortable student life. Most of our dorms are located in proximity of subway stations, and some of them are located directly on the premises of the university central campus. We also have our own full-size swimming pool, gyms, tennis courts, and even our very own country resort outside of Moscow. Every year, our pre-university training faculty hosts over 200 young people from all over the world. After only 10 months of initial training, they become Russian fluent and successfully prepare for studies at the Financial University and other leading universities of our country. Thanks to expertise and commitment of our faculty and staff, these young people get ready for a new successful life. Our pre-university training faculty offers four training majors: science and engineering, economics and finance, humanities, medicine and biology, not to mention short and mid-term Russian language courses. Due to the ongoing COVID-19 pandemic, students of the pre-university training faculty switch to distant learning. That means that all the members of our faculty and staff have mastered the digital distance teaching technologies that are necessary to keep in touch with every single one of our students, as well as to manage their studies and extracurricular activities in the most interesting, efficient, and productive way. Once again, thank you for your interest and enthusiasm. We will definitely meet in person in the upcoming academic year 2021-2022. Oh, great videos, great videos. Thanks, Alexander Linikov. Next. Yeah. And thank you everybody for your attention. So now I would like to say again a few words about our faculty and our majors. We have four majors: economics and finance major, humanities major,
engineering and technical major, and medicine and biology major. If students finish pre-university training faculty successfully, they have a great chance to study on a budget basis on in the main programs. And the tuition fee for pre-university training faculty is 199,000 rubles. The application procedure for a pre-university training faculty is the next. You should send us your passport, the translation of your passport, notarized, and the original document certified prior training. So I will tell you a little bit later our contacts, and you will be able to send these documents and then to study in the pre-university training faculty. Now I would like to say a few words about Russian language courses. We have 3 months language courses. The tuition fee is 45,000 rubles. We have 6 months language courses. The tuition fee is 75 Russian rubles. And 12 months Russian language courses, the tuition fee is 78,000 of Russian rubles. And you can study in Russian language courses the whole year. Even now, you can send your documents and you will start to study Russian language. Also, we have very interesting student life, cultural and social. Unfortunately, now all the students are studying online, but anyway, we have online excursion. We are trying to show our students our university and Moscow. Great. Now we use Zoom, Skype, and Microsoft Teams for our lessons. And now I would like to show you again a short video which made our students themselves. So you will be able to see how they like our university and our faculty. Oh, okay. Great video, pre-university training, it's amazing. Thank you. So as you can see, we have a really warm atmosphere in our university and we all live in a big family. We help each other and students don't feel themselves lonely. And now I will show you our contacts of my colleagues, and if you have any questions, we are ready to answer you anytime. We're always in contact. Here we have pages for Instagram, Facebook, and our web page in English and in Russian. Thank you.
Да, Екатерина, спасибо вам огромное. У нас просто сейчас начали как раз поступать некоторые сообщения от пользователей в ВКонтакте. Вот хотел бы несколько вопросов задать, они на русском языке, это русскоязычная аудитория, вот хотел бы поинтересоваться. А сколько у вас вообще учится человек и какой проходной балл на ваши факультеты? Такой средний по бакалавриату вот сейчас интересуется. Насчет бакалавриата и поступлений на основные программы, это лучше всего посмотреть на нашем сайте, поскольку я представляю подготовительный факультет. На подготовительный факультет у нас нет проходного балла, то есть человек просто присылает перевод паспорта и документа об образовании, нотариально заверенного на русский язык. Мы рассматриваем и затем принимаем человека на учебу. Все хорошо, я понял. Так, следующий вопрос. Это уже идет такой общий вопрос. А сколько вообще у вас сейчас на данный момент учится иностранных студентов? Вот на подготовительном, например. На подготовительном факультете у нас сейчас учится 129 человек, и 10 человек у нас учатся на курсах русского языка. Я посмотрел, у вас там три этапа курсов русского языка идут. А вот поточнее, чем они отличаются? Это не три этапа, это три варианта курсов русского языка. Есть трехмесячный, шестимесячный и двенадцатимесячный. Они различаются по количеству часов и по стоимости. По окончанию этих курсов человек получает сертификат о том, что он прошел курсы русского языка. Ну и там как раз, я так понимаю, указано, какое это было, по сути, какая вариация была указана. Сколько часов было прослушано. Да, все, да, я понял. А вот вообще, я сейчас прочитаю вопрос. Какая активность у вас еще дополнительно происходит на подготовительном факультете? Вот так написал нам пользователь. Ну, помимо занятий, которые у нас в течение всего дня идут, у нас еще много очень внеаудиторной деятельности. Ребята у нас задействованы в концертах, также у нас есть различные кружки по интересам, это и шахматы, и танцы, и вокал. У нас есть в здании университета собственный спортзал, бассейн есть. Также у нас каждую неделю проводятся экскурсии. Это может быть прогулка в усадьбу, это может быть поход в музей, экскурсия по старой Москве. Ребята у нас, как правило, никогда не сидят и не скучают, потому что мы стараемся как можно больше их задействовать. И чтобы у них была постоянная практика русского языка. Также хочу отметить, что заселяем мы в общежитии, тоже стараемся разных ребят в комнату, чтобы они разговаривали не на своем родном языке, а все-таки на русском. Вот, кстати, следующий вопрос и был про... А как ребята проходят у вас адаптацию? Вот, по приезду в общежитие, вот поподробнее, если интересно. Ну, у нас есть, помимо нашего факультета, где всегда коллеги помогают ребятам и встречают их по приезду, у нас есть еще и отдел сопровождения деятельности иностранных студентов и слушателей. Мы организовываем встречу из аэропорта или от какого-то метро, когда они прибывают в Москву. Мы с ними приезжаем в финансовый университет, мы им показываем, где находится библиотека, где находится столовая, как можно дойти до банка, где можно купить продукты, лекарства и так далее. То есть мы постоянно с ними на связи, мы все им рассказываем, показываем, и у нас есть кураторы страновые. То есть это люди, которые, поскольку на подготовительном факультете приезжают ребята, даже иногда не зная английского языка, у нас есть старшекурсники, которые помогают им адаптироваться.
Такая взаимопомощь, можно сказать. Взаимопомощь, да. Поэтому с адаптацией у нас тоже, как правило, не происходит проблем. Ребята очень быстро привыкают. И общежитие у нас находится в здании самого факультета. А, ну, то есть у вас тоже можно быстро перейти на пары и сразу же в общежитие попасть. А вот стадион, еще что-то рядом имеется. Чаще всего, я просто знаю, многие университеты ставят такой, создают свой маленький город. Такой, кампусы различные. Совершенно верно. У нас на Ленинградском проспекте очень большой кампус. Я говорю, там и спортзал, и бассейн, и так далее. Также у нас есть на других территориях наши здания и факультеты находятся. У нас есть и стадионы, и спортивные мероприятия тоже у нас проходят в другом месте, в другом здании, ну, на станции метро ВДНХ. Вот, поэтому у нас очень активная как спортивная, так и культурная жизнь у студентов. Да, еще вот такой вопрос поступил у нас от пользователя. Имеются ли double degree программ? Программы двойного диплома? Да, имеется. Это также всю информацию можно тоже посмотреть на сайте. Да, там все подробно об этом сказано, рассказано. Если какие-то вопросы конкретно появляются, вот можно написать на почту, и тогда подробно все расскажем и посоветуем, куда можно обратиться за более точной информацией. На почту вашего университета, правильно понимаю? Или вот, которая сейчас указана? Можно и на которой указана почту. Так что да, в любом случае никто не потеряется. Да, никто не потеряется, мы всегда с коллегами ВКонтакте находимся. Иногда ребята отправляют на другие почты свои вопросы, и мы всегда друг другу передаем. Ну, отлично, отлично, Екатерина. Все, большое вам тогда спасибо. Это была прекрасная презентация. Я могу сказать, рекомендую ваш университет, потому что вы всегда помогаете, всегда вот у вас такая хорошая взаимосвязь между студентами. И я думаю, что вам будет вообще студенту будет легко адаптироваться с вами. Поэтому заходите все на сайт финансового университета при правительстве России. Екатерина, большое вам спасибо за презентацию. Да, мы заканчиваем. Всего хорошего вам дня, всего доброго. А следующая презентация у нас начнется уже через полчаса. Ожидайте. До свидания. Спасибо, до свидания. До свидания.